Всем привет! Сегодня хочу сделать распаковку ножа Victorinox Spartan. Вот эта вот модель. Ну, давайте распакуем и посмотрим. Пару дней назад не удержался купить себе швейцарский нож. Посмотревших обзоров на YouTube тоже хотел себе швейцарский нож. Потому что у меня в Вейве нету шила и нету штопора с булавкой. Ну, вообще-то какая-то атмосфера есть в этих ножах швейцарских, поэтому купил для своего EDC набора. Это тоже ношу вместе с Вейвом. Ну, давайте посмотрим, какие инструменты здесь есть. Ну, нет, стоп. Давайте посмотрим, что есть в инструкции. Вот. Здесь в инструкции. Это как обслужить нож. Даже на русском есть написано. Вот так вот. Если вы хотите посмотреть, можете поставить на паузу и почитать. Вот. И давайте посмотрим сам нож. Какие инструменты здесь есть. Начнем с клинка. Вот. Первый клинок. Дальше. Малый клинок. Открывашка для банок, бутылок вместе с шлицевой отверткой и пазлом для изоляции с проводов. Кстати, это фиксируется в двух положениях. Под 90 градусов и под 45. Вот так вот. Здесь это консервный нож вместе с этим минусовой, шлицевой отверткой. Чуть поменьше. Вот. Дальше. Здесь штопор, отличный штопор. Вот. Кстати, в новых ножах Spartan вот здесь есть место под булавку. Эта булавка не была в комплекте, булавку я добавил. Вот. И дальше шило. Это очень хороший EDC нож. Это даже еще все в масле, если вам видно. Хороший EDC нож, если, не знаю, вы ходите на природу, в походы, на пикник. В общем, это очень мало весит. 50 грамм, если не ошибаюсь, весит. То это очень удачная модель для EDC, если вам не нужно большое количество инструмента. Это, конечно же, я ношу с вейвом, потому что большой объем работы я делаю вейвом. Но это тоже для атмосферы ношу с собой. Я ношу вместе с этим клипсом от Victorinox. Сейчас покажу. Вот. Это клипса тоже от Victorinox. Ношу вот так вот нож. Вот так. И это на пояс. И это так повешено в кармане. Вот так вот ношу. В правом крае. Рядом с телефоном. Вот. Вес вообще не чувствуется, потому что это не сравнить с вейвом, потому что вейв 245 грамм весит. Это нормальный вес такой, но для такого функционала, как что есть на вейве, это вообще не проблема носить. Но это как вспомогательный. Но это в основном вейвом я сделаю все работы, которые связаны с техническими. Какие-то почистить провода, что-то, не знаю, постригать. Это мощный мультитул. А этим я отрезаю, например, хлеб, не знаю, сыр, колбасу. Для еды использую. Открыть бутылку вина. В общем, хороший ножик.
Забыл показать. Здесь есть зубочистка вот такого вот хорошего качества. Еще не пришлось пользоваться. Пинцет тоже отличный, викториновский. Вот. В общем, такой вот отличный ножик. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.